वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। Who has question? У кого есть вопросы? Can ask. Задавайте. У кого есть вопросы? В микрофон. So who want to ask? Сарасвати, переведешь? Если сумею. Да, очень поздно. Самдаша, расскажи, какая часть ума заставляет нас закрываться? Закрывает сердце, закрывает нас от... Samdashi, please tell us which part of the mind push us to have a doubt, to doubt. Какая основная функция ума? And please tell us what is the main function of the mind. Yesterday I talking about chakras. Вчера я говорил о чакрах. And I said from first to fourth chakra mind is working. С первой по четвертую чакру ум работает. And every chakra mind is different, И ум каждой чакры различен. collecting different types of thoughts. Он как бы улавливает совершенно различные типы мыслей. And every chakra has dark part and light part, И в каждой чакре есть темная сторона и светлая. negative and positive. Негативная и позитивная. So first chakra mind is very normal. У первой чакры очень такой естественный, нормальный ум. Just you think normally. Обычные Money. мысли ее наполняют. Business, Бизнес, just жизнь. very basic things. Такие основные жизненные мысли. So most people in this part chakra first, Многие умы находятся вот в этой чакре. Многие люди. and you go up second chakra Подниметесь во вторую чакру, is emotion, там эмоции. and emotion has negative also И в эмоциях есть и негатив, and positive и also. есть позитив. And this emotion mind working only in worldly things. И вот этот эмоциональный ум, он работает только в обычной жизненной ситуации. Negative things is anger, Негативные такие как jealousy, ревность, гнев, greed, жадность, attachment, possessiveness, привязанность, violence. собственничество, This is negative part. насилие. Вот это негативная часть эмоциональная. And then when this part negativity change, Когда эта негативность become positive, then positive становится emotions, позитивной, тогда позитивные эмоции улавливают. love, Любовь, good feeling, nice feeling, приятные чувства, helping, sharing. хочется делиться, помогать. But this love is your emotion love. Но эта любовь, она эмоциональная. You have love, У вас есть любовь, but only you love to who you know, но вы любите только тех, кого вы with знаете. condition, with conditioning. С
какими-то условиями, условно. My wife, my kid, my Мои mother. дети, моя жена, моя With this мама. love, my is together. Вот здесь мое присутствует. And this love can be changed in hate, can be jealousy, И вот эта эмоциональная can be любовь легко possessive, any moment. меняется на Change happen. негативную часть, да, то есть злиться начинает. In your life, you know, Чувство проявляется. you have Жизнь family, своей знаете, у вас есть you have семья, relations. отношения. This all relation change in hate and love, love and И hate, все fight, эти отношения love. очень быстро и часто меняются от любви к ненависти, от ненависти Anything к going вражде, according you, приятным ощущениям. very good, then love. Когда у вас хорошо, всё, Anything going вы against you, чувствуете, любовь. Если love только can что-то be не finished any по-вашему, second, тут же негативность any minute. проявляется. Love change in anger, Просто любовь тут же меняется на love change in hate. So emotions. эмоции. So this is second chakra, has mind also. А вот это ум второй чакры. But this mind is little liquid, Он такой небольшой, more soft, но он мягкий, more soft than first chakra. гораздо мягче, чем First первый chakra mind very thick, Вот в первой чакре only ум очень thinking такой about жесткий, material, только о material. материальном думает. Money, house, property, these types. Собственность какая-то, дом, деньги. But first and second very together, Но mixed. первая и вторая чакра, они как бы перемешаны. And mostly вместе. people in world moving first, second, first, second. Вот люди в основном в мире перемещаются от первой к второй, от второй к первой. And then you, if go up, you moving in third, Если в третью начинают двигаться, also is mind. там тоже он есть. And this third chakra is also very dark. И эта третья чакра, она тоже Very достаточно negative. темная, негативная. It's really negativity. Действительно, вот негативность проявляться начинает. When you see the negativity, doubt, confusion, Вы чувствуете смущение, потерялись. Вот это все так. doubt on yourself, doubt on everybody, Сомневаетесь в себе, doubt on сомневаетесь в master, любви, doubt сомневаетесь on в власти, existence, в to everyone. существовании. doubt, and very fear. Очень страшно. Fear also. Doubt and fear together. И сомнения, и страх Both is вместе. So this is third chakra. Вот это третий And чакра. here mind is very strong. Там в ней very strong очень mind. сильный ум. But when anybody going in third, Но если кто-то so достигает it is вот not second chakra things not he feel, or first chakra also things not he feel. He feel all type of mind. But doubt, confusion, fear is main thing third. But emotions also is coming because вот эти сомнения, first, страх, second чакра. already inside in third. И первая, And first вторая chakra чакра thinks уже also внутри think. третьей. Money, business, fear, losing, Бизнес, собственность какая-то, insecure, или безопасность. unsafe, every type doubt and fear is coming. Все And much. чувствуют. Here only mind, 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 mind. Здесь вот только ум, Big mind, vast mind. Thinking all the time, thinking. думает, думает. And this chakra is power also. И вот эта чакра третья, это и сила, власть. Very power came also. Мощная такая сила. As your mind is stronger happen, Чем сильнее ваш ум, this power also happen. Because тем mind вот, is big power. ощущается больше First chakra very small power. Mind is very small. силы. В первой чакре Second немного little силы, more, во второй чуть little more больше, power. But third is real power. а третья действительно наполнена, пронизана. So this is силой. negative part. Но это негативная чакра. And here you want to be power. Power on around who you Она are. проявляется так, что вы хотите проявить силу или Your family, your wife, your husband, жены, близких. your company, your business. To whom you connect, you want to power on. С кем вы And if связаны, вы хотите вот this эту person силу who is coming in third, на них использовать. and third chakra is awakening start. Вот как только третья начинает So when пробуждаться, any chakra is awakening start, first you looking his this negative part. вот
dark В part. любом случае, в самом And начале, as you look this dark part change in light. а затем Changing потихонечку меняется на позитивное. And when light happen, positive happen, Когда свет, then third chakra is become awareness start. тогда вот осознанность Very positive spiritual power. проявляется. И проявляется такая сила Awareness сознания. start when you sitting in meditation, mind, but you getting some gap. Проявляется, когда вы сидите Some в gap медитации, coming. вдруг между мыслями When no mind. появляется Just you промежуток. feel first time no mind experience. Впервые вы Little, начинаете little. чувствовать вот этот Not промежуток. fully no mind. Нет ума. Few seconds, few Несколько minutes секунд, иногда минут, gap. Fully gap. промежуток полностью. And when you feel first time gap, И когда впервые это случается с вами, very afraid. вы очень пугаетесь. Very afraid happen. So first chakra is when awake, Когда первая чакра пробуждается, this change in fourth chakra. Like light coming in fourth. First and fourth is connected. первая и четвертая соединяются. Second and fifth is Свет connected. начинает подниматься в четвертую. Third and sixth is connected. А третья связана с When you шестой. coming in third, Когда working in вот sixth. третья начинается When you coming in second, working in подниматься, fifth. шестая начинает пробуждаться. When you coming in first, working in fourth. Когда mental body. первое пробуждение, So first to fourth you are moving in mental. вот так они связаны между собой. And emotion as your emotion become clear, become positive, you coming in bliss. Bliss is happiness. Start. Быть более позитивными. So this first, second, third is very mindful. Third is really mind. А третья действительно ум. Just when you sit, Просто close сидите, eyes, закрыли глаза. very strong mind. Poof, poof. Thoughts and thoughts and thoughts and thoughts. Even you cannot catch. You cannot understand what's going on. Вы не можете. Like big thoughts like express. Like one express train is going from you. Поиск Front door. мысли. And you cannot see anything. Вы даже не можете увидеть, You что coming, там, sitting. разглядеть. Somewhere and one Как будто бы вы сидели где-то, very fast train is и crossing, очень быстрый экспресс-поезд going, running. промчался. You cannot see what's happening. You just go and train is gone. Понять, что это. So 1 hour you sit, just thoughts, В течение thoughts, часа вот эти мысли, как and you ходят, cannot understand what's happening. и вы даже не знаете, Only you was just sitting without and things are happening. Energy very fast, сидите, а энергия power, быстро, very power. мощно мчится мимо вас. But after when you watch these all thoughts, watch your all this mind, this thoughts is changing in awareness. Awareness means awareness you cannot feel. This is your space. You become a space. Место These становится all thoughts пространством. coming from your unconscious. Все эти мысли Unconscious is исходят из also вашего unconscious бессознательного. like a sky. Very big, Как небо, very vast. огромное. And all your unconscious like a sky but full of dark. А вся ваша As these бессознательность, thoughts она coming как небо, from как unconscious, огромное. you are watching, Смотрите, and then this dark part become conscious. Unconscious part become conscious. So every day, slowly, little, your part, sub part become conscious. And when as strong your conscious part become more stronger, then he pulling more darkness, more mind. So when now Сейчас, you going in spiritual journey, когда in вы начинаете meditation, духовное путешествие, sure it will happen. точно это вот произойдет. Much strong mind will come. Очень мощный ум You will к be вам afraid. придет. Вы даже Very напугаетесь. afraid. And now here you will know what is the mind. Сейчас вы First time you see the что mind. такое ум впервые. You will see his mind is how power, so big. Сколько ума силы. And then real thirst coming. Real Тогда thirst вот coming. действительно I want to go настоящая beyond жажда this. придет. This Я un хочу уйти за too пределы much ума. Ум слишком для меня. non-stop Без остановки. go on. Продолжает это First, делать. second chakra mind very small, very Вот, soft. второй Okay, little, чакра normal. нет, да, вот Third chakra вот mind третий is very чакра, strong. да, вот Really там mind. действительно You очень you мощно. very afraid with mind. Вы
You say, ah, now I know what is the mind. Скажете, Боже, теперь And я знаю, что такое ум. Everybody will come there. И все вот придут в эту First you journey in first chakra you're clear, you go in second. Also emotion, much emotions, all the time emotions. все эти эмоции. Sometimes very nice feeling, sometimes bad feeling, nice and bad, nice and bad. Иногда плохие, But then mind comes. но потом вам придется встретиться с умом. When you very bad mood, very strong mind, full power with mind, you want to kill everybody. You want to finish everybody. Don't want to see anyone. Видеть никого не It is very strong. Это очень But сильно, мощно. you have to watch. Here meditation start. Вот это Before no действительно meditation. практика начинается. Before you enjoying just, Нет, у вас playing. наслаждение было, игривость. Play with the energy, with your emotions. Now you coming in meditation. Сейчас вы начинаете, Now you watching start. Watchfulness coming. ваш наблюдатель Now your начинает watcher become stronger. So as much as you watch your mind, your watcher will be strong. This, as much as darkness you watch, this part become watching. This part become light. И когда от темноты к So свету this three chakra is начинает very происходить strong. постоянно. Вот эти три чакры, третья And then чакра, fourth, and when you watching from mind, когда вы наблюдаете, sitting and just mind, thoughts pass, going. мысли проходят мимо вас, And then these all thoughts become awakening. когда вот эти Thoughts все has to мысли awaken. превратятся Mind has to awaken. When thoughts is awakening, these thoughts become, проснется. after become understood. Very Потом good это все understanding. превратится в Clear настоящее understanding. понимание. Even knowledge also coming, wisdom Даже also coming. знания начнут Some wisdom comes, спускаться. some knowledge coming, showering on you. This all unconscious, Всё это you passing, бессознательно, watching, and this become. когда вы его Transform. наблюдаете, становится So знанием. these three chakras is strongest mind. Вот это третья чакра. And fourth chakra has also black part, very strong power. Тоже есть черная сторона. When you coming in fourth and awakening, sitting there, Когда в четвёртой then very чакре strong power. начинаете пробуждаться, тогда еще мощнее. If you go wrong, if Если you вы go делаете negative, что-то неправильно, then this here black magic start. это вот начинается Spiritual power в start. черную магию, You can духовную магию. use somebody, Вы can можете power on использовать somebody. кого-то, вы можете манипулировать даже кем-то. In this way. И вот в этом случае, One story I say. вот я хочу привести один пример из One master was Один мастер был, 80 years around before есть Ramakrishna. Рама Кришна. And one man came, very good, very spiritual, И один очень very духовный meditator. практик пришел к нему. His name was Narendra. After his name become Vivekananda. Vivekananda also very famous in the world. Потом его имя стало Вивекананда. And he came to Ramakrishna Он пришел к Рамакришне, and be with him, and very strong happened. и для He него going in очень fourth. сильно He already in fourth, произошло. but in beginning he came. He good meditator, very strong meditator. Хорошим медитатором. And he, Ramakrishna has ashram, he living in his ashram in one room. Был ашрам, в котором One hut. Вивекананда жил. Then one man came, simple man, Обычный normal man, такой мужчина пришел в ашрам, came to Ramakrishna подошел к мастеру, see him, see his darshan, take his darshan. он взял даршан, And he very devotee type. но очень такой любящий, служил. And Ramakrishna say him stay, he also staying in his ashram. И Рамакришна тоже He has also one room. He very devotee and Vivekananda, very И вот так meditative. один парень был очень любящий, а второй очень медитативный. and he devotee, he worship to Ramakrishna, he worship to Kali, he worship to Shiva. In his room all pictures. Всем богам послушал. Shiva, Krishna, Шиве, Buddha, Кришне, Будде, all gods. всем And богам. he
worship to everyone and crying, much каждого. crying. И очень плакал при этом. Very devotion. Очень такой был служение. Then Vivekananda meet him, И somehow Вивекананд увидел, came in his room пришел к нему в комнату talking. и стал What is раздавать. this nonsense? Что это You такое? worship to every god? Почему это ты служишь всем богам? No, just meditation. Надо только Meditation медитировать. has no any god. В You are медитации нет only the никаких one. богов. Только вот нужно наблюдать. And he gave big talk to him. Ну, он вот дискурс такой даже большой. And then he went his room, he went his room. И тогда, после And того, then как они разошлись по разным Vivekananda сторонам, sitting in his room и вдруг and Вивекананд throwing thoughts, throwing power to him. стал такую силу мысли применять к тому, Throw чтобы power. смерть. Throwing thoughts like throw this all gods. Просто он стал думать, чтобы все This эти man is боги very simple, very hard man, отброшены. very loving man. А тут был And очень he taking all pictures. он все Krishna, Buddha, картинки Shiva, Будды, and Шивы, putting in, Кришны throwing собрал in. Start crying also. He don't know what happening. и стал see, I so much love. выбрасывать их, ну, и I плакать love при too этом. much Он не Krishna, понимал, что too much происходит. Buddha. Whenever I say photo, I crying Что start. такое? Вот я раньше так полюбила тут всё и But поклонялась. his thoughts coming, И his power coming. почему-то мои руки Viveka. берут эти картинки и выбрасывают. Но вот тот стал думать, использовать Throw силу all the мысли, pictures. и тот автоматически And начал he just taking and throwing his heart out of room. снимать Crying картинки. also and throwing, like he throwing his heart. Он he как breaking будто his бы heart. выбрасывал свое сердце вместе с этими картинками. So this I say because Vivekananda has a strong Вот это Power. я говорю, потому But что his Вивекананд power уже going обладал negative. огромной силой. in beginning. Но у него He была awakening in fourth chakra, негативная начало. but is beginning. Then Ramakrishna sitting in his room and looking this all game, what's going on. Видел все эти игры, которые вот в ашраме происходят. When he came to this man, И когда он пришел, take him, вот где make hug, he was crying, crying. He said, I don't understand why. Even I I throw into your picture also. он говорит, что я даже You are хотел my бы master. взять вообще твою картинку. I don't know what's going on in me. I'm not Что like this. происходит со мной? I love too much Krishna, Shiva, Rama, everyone. Раму, всех. Because everyone is you. Потому что все это ты. But I don't know why. And Ramakrishna knows what's happening. И Ramakrishna knows Vivekananda throwing his Рамакришна, конечно, power. знал, что And это he has права, to do, и because his Вивекананда thoughts coming and направляет he силу going like мысли, this, чтобы throwing. тот выбросил все эти Then Ramakrishna картинки. said him, okay, make him Рамакришна cool. успокоил этого девочку. When Ramakrishna came, then Vivekananda power is going away. Then he'll come back again. He took all pictures in his room, putting, he become okay. Then Ramakrishna came in his room, called Vivekananda, come И here. когда Come, my Рамакришна room. вернулся к себе в He комнату, came. позвал Вивекананда. And he said, you misuse Ты the кое-что power of meditation. ошибся. Для чего, You собственно, misuse. You are not able yet. неправильно использовал to силу do it. медитации. You have it. So I take your power. Я забираю твою силу. And he say, I have key now, your key. And this key I will give when I will leave the body. After that, now, that whole life, Vivekananda already on the border. А Вивекананда уже был On the bill, just border on the enlightenment. But he not get. но Because Ramakrishna said, you are not ready. потому что и Рамакришна сказал, ты не готов. Like Ramakrishna said, our existence does take it. You are not ready. Просто Рамакришна сказал, So как fourth словами chakra can happen. And here if anybody no have master and coming in fourth chakra just few days before also I talking about this one woman who healing and her healing finished with me. Like her power finished. So around master if you use any power, Если около He not мастера allowed. кто-то свою силу использует, fourth chakra power come. потому что healing, в этой чакре есть Black magic, if wrong, if negative, if you going in negative. And this negative part then become
positive, то она как бы около мастера не работает. then Но как very, только very surrender. сила Totally surrender. превращается в позитивную, Big, big превращается awareness. в такую сдачу. Big gap you have. Just sitting half hour, Вы gone. можете полчаса сидеть, 20 minutes finish. и 20 No минут, words, ни no одной mind. мысли, ни ума. Long gap. 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes without words you have. And very much Объемы love. этого расстояния. Then you open eyes, coming. Открывайте You глаза. coming, your heart is opening. Start. Чувствуете, что ваше You coming in сердце really in heart. And here you have very surrender. здесь очень такое Surrender to объемное. everything. Всему Start. Surrender to master, surrender to мастер. sangha, commune of the master, pupil of the master. And surrender to everything. Start. Surrender to leaves, surrender to flowers, surrender to Цветам, деревьям, all animals. всем животным. Then surrender. Very, very surrender. Вот это Fully. такая сдача тотальная. And which day fully, 100% surrender happen, then mind is finished. И когда Then you're going in 100% bliss forever. сдаетесь, тогда всему Here you feel you are in bliss. как-то. You like a bliss. Very blissful, very joyful. Очень нравится. Light also. Much light coming. Много света. But still mind is there. Ну, Very surrender, very loving, always joyful mood, не всегда Loving радостное mood. настроение, любви, gratefulness благодарность. are very silent also Или очень. coming. When you have positive thought. Когда у вас есть позитивный ум. So doubts coming in third chakra. Сомнения Very strong. приходят в This третий. chakra is full of Очень doubts. мощный. Там много. And when you coming in this chakra, you too much doubt happen. Вы когда в этой чакре оказываетесь, вы очень Doubt on master. No, мастер какой-то не такой. you are not master. Ты не мастер. You cannot be master. Ты не можешь вообще им быть. You are totally false. Ты полностью лжив. But this is your negative part. Ну, это ваше просто негатив. Very strong doubt. And this doubt everybody has to cross. И And here, сомнения when anybody каждый coming in должен this пройти, doubt пересечь. space, many times you leave. You leave the master. Go away Очень from him. много раз покидали нас. Many times happened to you before. It is not first time. Это не первый раз. Или у вас Here были you leave. And very afraid also. и также very и fear. боялись. Fear without reason, fear also. Просто без причины страх поднимали. Just walking, Просто walking on the road, feel somebody coming and kill me. по дороге somebody behind думаете, сейчас любой кто-то ко мне подойдет и Without reason you shaky. All the time shaky. Something happening. Something going wrong. что-то неправильно происходит. Very fear also. Такой вот страх без причины. But when this all fear will be changed, fear will be finished, then you go forever. Ну, когда Fear вы lessness. про- Fear этот will страх be finished. трансформируете, Mind will be finished there. Mind is strongest с умом here. будет покой. Fourth chakra mind is not much, but power. Четвертый чакры, Are negative like a spiritual power, very spiritual. Fourth chakra totally spiritual. но там No worldly вот things. такие манипуляции Not с thinking about worldly. духовной силой. He very spiritual power, black magic, if he negative. Healing, black magic or power used like this Vivekananda did, through his thoughts, do it, and you doing Или, it. например, манипулирование с помощью мыслей заставляет Very strong. людей, чтобы But when this chakra is positive, ну, затем это все so very beautiful, позитивно. most beautiful chakra. Just only the heart. Только сердце fully heart. остается таким. You are the just one bubble, Вы просто такой one пузырь ball of the heart, one ball of the energy, или пузырь любви. like this. And here in fourth, your aura is very complete also. И в этой четвертой чакре When ваша you sit, аура такая достаточно you feel завершенная. around you one wall of the energy, Вы даже like можете one это round чувствовать. energy, and your body is sitting there. Ну, как будто бы вокруг Inside. вас, No any thoughts can come. Thoughts coming, touch this wall, go back. Cannot в interfere. котором вы сидите. You can sit here long. Мысли как бы доходят до границы этого. Very beautiful space. этой When ауры fourth eye jumping. доходит. And fourth chakra is jumping. Jumping there. Here you jump.
You can jump to fifth, А you оттуда вы can jump можете to sixth, прыгнуть you can jump to четвертую, seventh. шестую и How is седьмую. your possibility? Вот таковы ваши How much возможности. your energy, how much your Сколько у вас mind энергии. happening has to happen. И что должно So вообще doubts происходить. coming in third chakra. Но сомнения When third появляются, chakra negativity start and негативность first появляться negativity, начинает, very very тогда doubts come. такие сомнения появляются мощные. This is second, first chakra is very normal mind. Вторая, первая Not часть, so они much. такие достаточно Who are in first, they coming to second. Who are in second, they who coming to third. Who are third, they coming to fourth. и так далее, выше. It's like this. And sometime happened also И иногда даже случается around me вокруг меня, when any seekers, any meditators touching the third. касается третьего. If any meditator touching start the third or staying start the third, awakening the third, Вот пробуждается в третьем, and if he has any new girl or new boy, и у just них girlfriend, есть boyfriend, просто новый парень или девушка, hell это все. will be hell. Будет Because he is third, потому что he is strong mind, он очень and мощный, this girl is new, very soft, very new, fresh, newly energy. новая энергия. This girl is going in very difficult. Всё, для этой девушки очень Because you сложная swapping, жизнь when начнется. you have relationship, you swap to each other. Потому что You когда вы начинаете give your отношения, energy вы to как бы each other. меняетесь энергиями друг с другом. You giving your space to each other. Вы обмениваетесь пространством. It is друг not с relationship, it is not like a normal thing. If you in first, okay, другом. Если вы в no первый- problem, do it. первый Nothing шаг, is changed никаких because you are same. проблем, ничего не переменится. But if anybody is third А если кто-нибудь в третий and шаг, new one coming in а first, кто-то новый в первый шаг two вдруг пришел, big thing is happening. это очень серьезные Because she- перемены. Все почувствуют. First Она chakra, you are third а ты в третьем, and you pulling her. ты её поддерживаешь, She cannot bear. Suddenly she start to feel like a third. не понимает, she go что crazy. такое происходит, Or he она go с ума crazy. сходит, что это такое случилось, One will be crazy. а он падает. And then you swapping to each other. You swap your mind each other, Вы меня swap your обмениваетесь feeling эмоциями, each other. обмениваетесь чувствами. And she not did anything, she Она not ничего has не any делала, meditation, никогда не медитировала, very poor, совершенно poor in, бездельника. like not poor like a money, but I feel sorry, poor like in this way. Сожаление чувствует. And she don't understand what's going Она on. не понимает, что происходит. And both don't understand, mixed. Ну, у двоих они просто не Therefore I понимают, say, что if you going little higher, you have more responsibility Чем about выше вы yourself. поднимаетесь, тем больше Take ответственности care, по поводу take собственного step пространства у вас должно быть. very carefully. Будьте осторожны, бережны. Otherwise, why you leave also your space and she is not ready to come in your space, Вы просто храните so will be своё chaos. пространство. Both Если will be она don't understand each готова other. прийти к вам, подняться Too в much это will happen. пространство, это слишком много очень может случиться. Вы Sometimes I say to people very consciously, I call somebody, Я очень осознанно be иногда separate. приглашаю к себе Don't make людей, much говорю, пожалуйста, будьте отдельно сейчас. relation, Не создавайте otherwise отношения, not very okay for you. потому Not что for это you будет не good, очень not for her хорошо good, сейчас, not в for данный момент. him good. If any girl is high or any boy is high, and very difficult. Вот если кто-то If очень two высоко is same, then okay. находится, а кто-то Then meeting is ниже, right. это очень Then тяжело. enjoy. But as is up and down, very Если up, на одном very down, уровне, or somebody пожалуйста, down, очень very up, будет радостно и приятно. difficult to Если meet. разного уровня, meeting это not happening. много Yeah, неприятностей. third chakra and first chakra, big difference. Третий между Like первым you и are третьим first это like a невероятная hair and разница. third like a Это как sitting он, on this tree. как это дерево. Fourth chakra very high, without tree, without Четвертая things, just in чакра the sky. еще выше, выше деревьев, ближе к небу. As you go higher, Чем выше you have more responsibility about тем более yourself. ответственны за ваше пространство. Otherwise, you will lose your space. Иначе вы просто все потеряете. Many times потеряете happened. свою
Many times happened before. Очень много раз так случалось. The master looking off А мастер смотрит и видит, how he was so good, and now again да, he came вот и она back. были так хороши, так здорово, а He сейчас was so high. How he came to high. Very difficult, very rare happened somebody come мастер higher. видит весь этот путь, который вы Very сделали, rare. поднимаясь наверх высоко. And little some little things, some things. Mostly main thing happened relationship. Ну вот, а вдруг Relationship pull you very strong. отношения, Relationship is only work with first and second. делают вас бессознательным, вы падаете. This is first and second thing. Sex center, emotion Секс center. это первый центр, Emotion and sex mix. второй центр. All the time busy. Вторая чакра вы Sitting in your room, my girl no go there, my boy looking where. Busy with it. What is this? отношениях. И вы все время Only busy, заняты. busy with each other. Где они, где она, что делает. So just in you first and second center. This is very normal center. Первый, второй чакровый круг такой Чакра. образуется. Everybody busy in this. Very rare somebody come high. Начинает When подниматься meditation is выше. going strong. And third chakra, meditation you enjoy start. Meditation enjoy means you enjoy the sitting. И Before медитация third, начинаете you not enjoy the наслаждаться. sitting. Значит, что вы When you're наслаждаетесь, когда reaching, сидите. connect, touching the third, then your sitting is good. Третий час. 1 hour very good, very Начинает quick. появляться вот это наслаждение от медитации. 2 hours can sit, 1 hour can Да, sit. три, Sitting is один enjoy. час можете уже. Without any action, just Без sitting. всяких действий, не шевелясь. And if you're in emotions, very А difficult. если вы в Because you're эмоциях, busy вы with не emotions. сможете этого сделать. Очень Sitting сильно. here, close eyes. Сядете здесь, закройте глаза. What my girl is doing, Ой, что там моя what девушка she делает, thinking, с кем where она, she go. что она думает. I куда calling where пошла. she is not. Я Maybe ей she with звонила, somebody. она не Maybe he with отвечает. somebody. Just busy Может, with она с кем-то. this drama. И вот эта драма внутри вас начинает But проигрывать. okay, it is normal. Ну, это вот обычный. And if you want to be in this drama, you are free also, no problem. Be in drama. Продолжай. Do slowly, slowly understand this is drama, this is Потихонечку drama, вы drama. поймете в этой драме, One day. что и как. Understand, it is drama. Поймете, что это просто драма. Very good happen in you when your girlfriend, boyfriend leave you. Very И good. очень хорошо случается вот что-то в вас, когда вас Army very- бросает девушка или парень. Yeah, you have to understand something. Потому что вам нужно наконец-то When понять. you meeting, also very good. Когда вы встретились, Enjoy the love. замечательно, вы наслаждались And one day любовью. will be fighting start, finish А start, go когда here, go начинаете there. уже ссориться, Then you depressed, pain, вы начинаете and has to understand, something understand. или вас бросают. What is this? Теперь ваше пришло время понять. And when you don't, your boyfriend, girlfriend, partner leave, И когда ваш партнер покидает вас, then you looking more. Master, where are you? тогда вы начинаете вспоминать про Only мастера и you are the спрашивать, где же ты, Real. Everybody is false, everybody все is лживые, lie. все обманывают. только no ты trust, истина. right? The Никому master нельзя say, доверять. you go in you. There, when you go in you, И тогда мастер, if anybody is there, для very good. мастера у вас есть место, Nobody there, you enjoy yourself. а мастер всегда Very наслаждается собой. Ему особо So this doubt and confusion coming in third, when negative part. вот эти сомнения. But when this приходят, part is когда changed, transferred, негативная then very часть beautiful их meditation is done. Ну, когда она Then you трансформируется, enjoy the meditation. тогда вы больше заинтересованы в медитации и наслаждаетесь. More other any question? Другие вопросы? She tried to ask, Yes. Что такое доверие существованию? what means to trust to existence? Trust to existence. She'd like to know. What means? Yeah. How it is to trust to existence. And what is this? Trust, it is not in your hand. Доверие это не в ваших руках. Trust is hard things. Это Heart knows the сердечное. trust.
When this I say, when you coming really in heart, собственно. in fourth, Когда вы действительно then real приходите в trust. свое сердце, then you trust him. тогда вы доверяете, Very surrender, very trust. тогда очень-очень сдаетесь. And third, from third, trust is start. Fourth is very С trust. третьей чакры начинается доверие, в четвертой Before third chakra, you have love. в четвертой у вас Love with любовь others, есть. love with even with master. И с мастером, и с But this love с can вами, change in hate сами anytime. собой. Love and Она hate. может все еще поменяться. Trust not change. When you have trust coming in fourth, Когда появляется always доверие, trust. доверие Then уже doubt не not меняется. coming. So trust is things your heart, as much as your heart is open, И чем больше ваше heart сердце knows the открыто, trust. When you in mind, тем больше будет доверия. no trust. Если вы And в meditation makes you this, how you can be, how your heart can be open more and more. As your heart is open, more and more trust is coming. So, and trust you cannot make. As love you cannot make. You cannot say, okay, I go and now I feel the love. No. Happen, no happen. Love is not in your hand. Love is not like you go in your kitchen and say, I want to make chai. Chai you can make, but love not. Anytime happen, even you want love, say, okay, I with my friend, I with my lover, okay, we be in love, but not happen. Sometimes you don't want, and meeting and happening is starting. So love is energy, and trust is more high. When your love go more higher stage, then this love change in trust. And when you have trust with master, trust, first lesson you get trust with master. With master you get first taste of the trust. When slowly your trust is growing, trust with more, with others, with friends, with people, and then with slowly with whole existence, with everything. And when you have trust, acceptance, fully acceptance. Whatever is happening, it's right, perfect. Nothing wrong is happening. This is trust. Whatever has to happen will happen. Anybody coming, okay, anybody go, very good. Who I am to say come or not come. You are like one tree. Anybody coming under the tree, very good. When he feel go, okay, he can go. You enjoy. Very acceptance. And when trust is total, fully, anybody killing you, pieces, making pieces of your body. Okay. Existence want like this. Who I am to say no? Has to happen. And that moment, if you have this trust, this moment you become Christ. No difference. You will be Christ. So it's like this. But trust is not in hand. Happen, not happen, not happen. But meditation, when you will be more with yourself, more aware, slowly. Your trust is growing, your heart is open. Trust is heart. And heart is very open, very big, very vast. Only trust. You are flowing. Whatever is happening, right. Going. But trust you cannot make. This is not mind thing, not doing things. This is existential. This is your stage, your space. Which space? When you in heart space, trust is there. First love coming, and then slowly this love change in trust. Trusting to everything, trust to everybody. Everybody is God.
Everybody is existing. Каждый вокруг вас это Even it is not your feeling, you will feel it. But this is when you feel inside your existence, you are very trust, very divine, that everything is there. Everywhere is divine. Everywhere is existence. Когда и вокруг себя вы то же самое чувствуете. Okay? One more. But with trust, is it also possible to learn the trust slowly, slowly? First you do a small step, like you give some money to somebody, or you trust some people, and slowly you see, it is working. I'm not deceived, and then slowly more trust will build up. Можно That ли is вот happening. этому учиться потихонечку, But this маленькими trust which you маленькими have шажками from создавать outside thing, доверие? in behave with each other, with your partner, with your family, Это with как your вот вы friends, с with your друг с business, другом общаетесь. this trust can be finished anywhere. Вот та доверие, которое Okay, в семье, оно somebody может в giving любое good, мгновение your закончиться. trust grow more, then more, and then more, then somebody come, Даже если вы кому-то доверяете, вот, just opposite and вдруг раз, finish your, все поменялось. cheat you. So trust, this trust can be finished. But if you have really trust, which I Если talk, у вас есть even anybody deceive us, you know even, he is deceiving me, he is lying me. Clearly, you know, вы даже he is знаете totally об этом. false, totally deceiving, Окей, ладно. totally cheating me. Даже, But you have trust with us. но у вас Okay. есть столько доверия, He что вы is позволяете этому быть. Want to cheat? Okay, cheat. Хочешь No. обманывать? What he cheat? Ну что? Maybe he cheat little money. Может, он немножко Maybe he денег cheat обманул? little relations. Или в отношениях что-то соврал. Many time happened in Ну, много In всего relation раз так your- случается, да, в нашей жизни? husband, wife, Жена, муж, lovers, любимый. cheating each other. Они Even you know, друг другу подбирают. you know she is lying now. А, Very clearly know she is lying. да, вот она врет точно. Sometimes you avoid, okay, what to do. She is like this. I want to be with her, okay. Я хочу с ней And быть. sometimes you fighting. No, you are lying. Then you try to make proof you are lying. Нет, давай говори правду. Taking почему proof ты somewhere. лжешь? You did this thing. Ты вот это сделал. But sometimes trust happen, sometimes not happen. This trust is going away. Иногда нет. And if you really trust yourself, А если then вы you say, действительно why is she lying? Because maybe some reason. Maybe she wants security, может, она хочет she wants safety. безопасности, еще чего-то. Therefore lying to each other. Почему она Don't want to там leave me. обманывает? Therefore lying to each other. Вот почему я не там If she say truth, I will be angry. Если она мне скажет правду, я разозлюсь, она этого But не if you хочет. say truth, whatever happen, happen. You have to be truth. And then when you truth, slowly others also who come to you will be truth and may more trust. But this Тогда trust еще sometimes больше доверия растет miss. у вас к себе. finished. But if you inside okay, you can go, forgive, Могут okay. отношения No закончиться, но если вы в порядке сами с собой, то Life or money, life or this thing, life or that thing, okay. ну, если кто-то при вас But обманывает, when you lie ну ладно, вы or сделаете. cheating anybody, you lose much. When you cheat to anybody, Но когда, you lose your heart. You lose your consciousness. когда вы обманываете кого-то, значит, что вы теряете свое As you come more with yourself, come more with Вы ближе становитесь к своему own, центру, к себе, you will not lie, you will not будете cheat. обманывать. You will say truth. If she want to be with me, be, not be, not be. Go away, Будете go away. говорить правду, Be with и me, be она with me. делает выбор, быть с вами или не But быть. if you want anybody's with anything you want, then you will lie. All relations lie. Но на самом деле все отношения, это вот они построены на лжи. I ask you, Я вот вас спрашиваю, you have somebody, often, mostly, у вас has relations, есть какие-то has отношения, wife, husband, girlfriend, boy, девушка, парень или муж, жена, who has relation у кого есть and отношения, never lie to partner. и вы
никогда не обманывали партнера. Поднимите руку, пожалуйста. Put hand. So now you look. Your husband is here, your wife is here. Здесь ваша жена, ваш муж, например, или девушка. Your girlfriend, boyfriend, everybody sitting with each other. Сидят. Посмотрите. Everybody lies. Все обманывают. Relationship built with lie. Потому что this is отношения lie things. строятся на лжи. Now your all trust is finished. Oh, my girlfriend Сейчас also вот все lies. ваше доверие закончится. She not putting hand. Моя подружка подняла руку. I thinking she is very honest with me. She never lied to me. He never lied to me. Oh, now finished. Your imagination finished. Все, ваш образ ведет. And here you can't be lie. There should be truth. Но здесь нельзя обманывать. We no need to lie. Правда. But now you nobody put hand. Но сейчас никто не поднял. Okay, now soon we finish the satsang. Go in your room. I'm talking. Lie with me. Say what you lie. What you hiding with me. What you lying with me. Рассказала, что от меня скрыла. So this is even not love. Trust is more. Это This даже is не even not love. доверие, это гораздо выше. Everybody living lie. Но вот все If you want to be trust, обманывают друг друга. first thing, Если вы хотите be ready доверия, to be alone. первое, будьте Fully готовы остаться в одиночестве. Nobody in the world. Никто в мире, Only you are one person in the world. только вот вы Then один. you can't lie. If you are ready, I am the last one, I am the one person. Nowhere, nobody, only forest, nothing is there. Вот, если только вы готовы остаться And you are один ready to be посередине like that. леса, Then тогда you can be with people and feel I am alone, then you no need make any lie, anything. Whatever you feel, you will say. вы просто будете And then you честны come и in, more откровенны даже truth. с людьми. As coming in more truth, more trust will have. Чем больше You have правды trust внутри, with тем yourself больше and then доверия whatever в you have, душе. you will say. You will not lie, not cheat. Вы больше не будете скрывать Because you то, know что вы I am- обманывать, вы I будете have to go. говорить то, что чувствуете. One day I have to go. No, my girlfriend go with me, no, my wife go, no, my Ни husband жена go. навсегда Nobody со go мной не with you. останется, ни подружка. Все Whatever you have, одни nothing go with you. Все, что у вас есть, ничего You с will вами go не alone. останется. You Вы came одни alone, you в go конце alone. пути останетесь. And really you meeting with each other, relation with each other, just you making finish your karma. И вы встречаетесь whom you друг с have другом, karma, и be вот with делаете, создаете какие-то Somebody 1 отношения, month, друг somebody друга с 5 вашей days, кармой. somebody 2 weeks, 1 month, 3 months, 1 year, 3 years. На месяц это. And pay karma. Okay, karma Просто finished. заплатили друг You другу go your карму, way, и and I go пошел в mine. одну сторону, My way другой is в going. другую. Who is meeting very good, who not meet, okay also. Кто встречается, замечательно, не встречаетесь. тоже. But I was wondered, nobody put hand. Я действительно удивлен, почему ни одной I руки. was thinking maybe somebody should be who has relation and never lies. But everybody lies. Все, посмотрите, все. Ah, she putting hand. Ну, а чего за I think when she put hand, I have. что она подняла? It was like a wonder. На самом деле нет, да. Нет, говорит, no, she said. Huh? Ну, вопрос, что каждый обманывает, а по-другому, ну, как бы с детства я помню, что по-другому все нельзя. Если, например, правда сразу, конечно, стресс, а так, But what to do? Because she tried to say only the truth to her parents. But they become in shock or stressful or just
body shaking or some problem with health. And she's saying it's very, very difficult to say. From the childhood, she remember everybody life, and in this way, life goes very flowing, nothing not less difficult. But she was trying to say truth to the parents, and it was very bad experience for her. What to do? How to? Because this, Also with lovers, this is. I say, whatever relation you have, Да, я сказал, что вот любые отношения, mother, которые у вас father, brother, sister, Мама, папа, husband, сестра, wife, жена, whatever, все любые, son, daughter, дочь. everybody love. Because in world, any relation in world depend, stand with life. Все because world is отношения life. построены в мире на лжи. One, just I say, few years before I seen one movie, Несколько дней назад я видела одно кино. and then this man, actor, Актер, мужчина, he has wife and one son, maybe 7, 8 years son. у него жена и 7-летний ребенок. He has wife in home, У него вот была семья, and other outside he has one lover, и one еще была girlfriend. любовница. Often you. И он часто с ней встречался. And then he could not say to wife, И он, конечно же, не мог and сказать, wife is doubting, yes you have. Wife knows жена very well. чувствовала, ты, у тебя кто-то есть. If you have girlfriend, wife, as you going girlfriend, thinking about her, she knowing at the Она start. точно чувствует, She know something going on. что-то He is происходит. going away from me. Он куда-то ушел. She feeling Куда-то start, he ушел. Она feeling чувствует start. это. So she feels, she asking, Она no, she doubting on him. спрашивает, нет, скажи мне. I not like, I Нет, never like. никого у меня нет. And son also knows, son seen, А, my сын father тоже with видел one папу woman там с кем-то он ходил. И он in знает, hand and going in car and видел, что он he взялся seen. с кем-то за руки, пошел в And he машину. said to father also, no, I see you. He said, no, I'm not, I don't have. Он говорит, да нет. And son knows father is lie many В times. общем, сын тоже знал, что папа много раз Then обманывал one night маму. he is standing on the И balcony однажды looking down. ночью он стоял на балконе, смотрел Sky, на небо, stars, на звезды. and suddenly one star is falling. И одна звезда начала падать. And then he heard if when a star is falling, if you have any wish, that wish В will этом be. случае можно загадать Okay. желание, оно исполнится. So he wish, oh, existence, my father should not talk lie. Пусть папа никогда больше не And произнесет star was слово falling. лжи. This wish happened. И все исполнилось. Now father coming to his friend, childhood, very childhood friend, very Папа whole life together. встречается с друзьями детства. He came in house. Come. Very good. We drink Давайте wine. выпьем He's sitting. вместе. And as he drinking start, suddenly in him truth coming start. He say, you are my friend. I want to take my shoes and beat you always. I don't want. Вдруг в нем эта истина, правда, подумал, говорит, слушай, ты мой He say, друг, what? да я You are my friend. He say, no, I no friend. I just taking you, carry you. Whole life. Many time I want, but I could not say. And when he say this thing and then he shutting his mouth. What I talking? What I saying? Because in him, real Потому что thing из coming. него это правда выскакивает. And then this friend run away. И все друзья удрали, конечно. Wife came. Жена пришла. I say, you love me very much. Say, yes, love. I love you. And then, oh, I not love you. I never love you. I love this girl. Какое? О чем ты говоришь? Я тебя никогда He вообще say, не no, любил. you У меня promised вот me так many times. You told you love me. Ты же He say, говорил, что ты меня I never love you. I Я hate you. Нет, говорит, я все Go время away. врал. И уходи от меня. She also run away. И она тоже убежала. Wife, father came. Тогда папа еще пришел. Say, father, come. Good. And then suddenly truth coming start. Папа, приходи. И вдруг раз, правда, So you изменилась. think I like you? I never. I like your money. Я говорил, я тебя люблю. You have мне much money, нравится, therefore мне I like. твои деньги нравятся. I go behind you. Я все время вот так Because your хитрил, money. I want your такой money. ходил, чтоб только денег Even не sometime I want to kill you. Even. Иногда я тебя убить What? You want to kill me? Папа, ты что, Yes. ты меня убить хотел? Да, говорит. Father also run away. Папа, конечно. Slowly he is alone. Вдруг он это
Nobody there, wife gone, Друзья, жена, father-in-law gone, папа. this gone, everybody, friends gone, all gone. Все разбежались. I like that movie, very good. Мне больше нравится эта история. If you say truth, Если вы говорите правду, if you start say yes, I go with если вы him, решили начать все, whatever inside I say, все, что внутри, я скажу. nobody be with you. Никто с вами не останется. Everybody will leave you. Все покинут вас. Nobody will want to be with you. Никто не захочет Maybe, с вами остаться. maybe one person wants, but he will be very truth person. He Может like быть, настоящий. Nobody want to be with you. Но никто Everybody больше с want вами не false. захочет. Потому что все фальшивые. Many times. And when you false, you destroy yours. Потому что каждый You раз, apart когда yours. вы лжете, One вы part, как бы mother coming, you are разрушаете different. себя. Мама Father coming, you are different. вы один, папа Husband приходит, coming, вы suddenly другой. you different. Муж приходит, вы еще You не go in хотите. office. В офис приходите. If you go in office, Вот, кстати, если вы see, boss is sitting there. вот там босс сидит, знаете, Boss is calling somebody, come here in my и зовет кого-то. office, my cabin. Somebody go, you can see him. И вы его можете видеть, How he behave. как он He behave like ведет себя. a dog. Он как собака When you победит. see dog tail is going like Вот, знаете, собака хвостик вот так вот. like inside even he want to bark. Он даже внутри, если хочет лаять, то хвостик все равно. When you come back, you feel angry. Когда возвращаетесь от Boss said something very strong. He said, hard, очень beating you злитесь, even. и сердце аж hitting. выскакивает. Then you angry and come back and you call Вы еще your кого-то servant зовете? down. Come here. Ниже вы Call to видите? peon. You not bring me chai. Don't bring me, give me this. Give that. You are lying. So every time we changing the face. И каждый раз мы And меняем slowly, этот slowly you цвет. have 100 face. И постепенно вот у нас эти Your real животные original лица face is простают. gone. И всё, And где this is сознание? ego. Вы потеряли This is себя. false. Это When your original face is finished and many a face coming, если ваше лицо somebody потеряно, come, you are different. Somebody come, you are different. You changing all the time. Face is changing. каждый раз Then меняете real лицо. face is gone. Very far. Вы забыли. And then ego, false. It is. И только эго осталось. Фальшивое. And this market, if you go in market, go in business, go in office, Живете в социуме. I say this marketplace teach you one thing. Я говорю, что How это you способ can lie the best. как how вы you can be можете best liar. лучшим образом врать. They teaching. Стать самым лучшим вруном Yeah. на свете. Who are good liar, he is more successful. Смотрите, кто He will be very лучший, successful. тот успешный. Who cannot lie, А кто not не so умеет successful. подготовить, Not good они business. так себе. So very difficult. Вот очень сложно. To be in world, Быть в мире, but if you be in world and you want to be true, to be ready, nobody with you. и играть. You should have to be alone. Вы готовы? And when you really want to be alone, Правду, когда enjoy your alone, готовы быть no с need вами. anybody, soon you will be enlightened. Но если и так вот вы No скоро, difficult. будете, If you want to be enlightened, only two things. если Don't хотите lie. просветлен, только две If вещи. you not lie, everybody leave you. Не врите, все Everybody вас finished. покинут, Nobody be with you. никто Nobody с вами like не to be with you. останется, никому это не Now понравится. already you started meditation, go in your family, И go вот your сейчас home. вы начали уже медитировать, Your mother says, oh no, I don't like, you are different. вы- Everybody saying going мама away скажет, from ты you. что, изменился? И Because you вот are не different. понравится. You are not fit in their Ты не подходишь вот society. в социум теперь. They don't know. And it is good. Therefore I giving sannyasi, putting mala. Это хорошо. This это mala make you я separate даю anyhow. саньяси малу, чтобы все Separate from your family. и
They will throw you out. Они вас выкинут вообще из семьи. Потому что вы Mala is very strong. очень многие difficult. сильные вещи могут быть. Then you say, I'm meditation, my name already changed. Я медитатор, у меня имя изменилось. Ну это вообще Then big chaos. начнет. But I want also you be true. Но я This хочу, all чтобы relation вы is стали false. истинными, не врали. If you go with them as they want, okay. If you go yourself, your feeling, finish. You not my mother, you not my son, you not my А husband. если будете истину говорить, все услышите вот это. Ты не моя So дочь, this ты не relation мой only сын. going because Вот так. you compromising to each other. Это вот все происходит, потому что And вы compromise because you want something. компромиссите. Therefore you compromise. You want somebody because you not enjoy yourself Вы хотите alone. кого-то, или чтобы кто-то If you are остался ready с to вами, be потому alone, что вы не наслаждаетесь very собой. good. Но если вы будете наслаждаться I'm in my тогда room, замечательно. I'm in my Вот flat, в своей комнате whole day. Anybody coming, good, no coming, I enjoy. наслаждаюсь. Если кто-то приходит, Then no замечательно. need to Нет, нет. automatic lineness finish. False finish. Фальшь, But она any relation автоматически makes this заканчивается, because если all вы relations is наслаждаетесь. А в отношениях worldly. всегда Only one relation is true, master and disciple. No need to lie. только No одни anything истинные like. отношения, это мастера и No want ученика. anything. Master don't want anything. Мастер не хочет никого, он не может вообще And обмануть. you know, with him no need to hide it. И вы знаете, также с ним не нужно ничего прятать. With doctor no need to say. Ничего не нужно, даже No иногда need не to нужно hide. говорить. If you hide to doctor, then you cannot be cured, Если cannot be доктора okay. обманываете, то как он может правильно So, назначить вам okay, рецепты we finish now. от вашей болезни? Before finishing, little music and one meditation will be. Или поехать. And next 2 days no satsang, Следующие 2 дня нет сатсанга, break. перерыв. And this break you can use. If you want to go see the Goa, Кто-то хочет, если few попутешествовать, days you more here. или еще куда-то. 1 week, 2 weeks, 3 weeks, somebody. You can enjoy 2 days. Наслаждайтесь. Goa, 2 дня у вас many things to look. посмотрите. Who want to go anywhere? You are free 2 days. Next. Свободно. 2 дня. Then again Thursday we are. Потом снова начнется сатсанг. Music.